В России отзывают из обращения препарат от кашля Эреспал, французский препарат от кашля Эреспал отзывают из обращения в России, так как содержащий чевнимфенспирид может негативно отразиться на здоровье. Соответствующее письмо было опубликовано 14 февраля за подписью П. Росздравнадзора Дмитрия Пархоменко. Несмотря на то, что клиническая значимость новых результатов не была полностью в качестве меры предосторожности компания лаборатории Servier по согласованию с Министерством здравоохранения и Федеральной службой по надзору в сфере здравоохранения приняла решение изъять из обращения лекарственные препараты, содержащие фенспирид, говорится в документе. Росздравнадзор предлагает предоставить службу сведения о возврате всех серий препарата поставщикам. 14 февраля сообщалось, что французское Национальное агентство по безопасности лекарственных средств и товаров для здоровья приостановило действие регистрационных удостоверений препаратов, содержащих фенспирид, из-за риска возникновения аритмии.